Ми танковий батальйон 110-ї МБР. хочемо висловити щиру подяку Назару Лемберг ТБ і підписникам групи Лемберг Чата за вашу неймовірну підтримку. Завдяки вашій допомозі вдалося закрити збір на придбання буса, який вже виконує бойові завдання і рятує життя наших побратимів на передовій. Цей бус це не просто транспорт, це символ єдності, довіри та спільної боротьби за нашу перемогу. Дякуємо кожному, хто долучився. Ты наша надія и опора в Пилу. Разом мы — сила. Слава Украине! Героям! слава. Добрый день. Ох, ебать, у тебя там фу, захит, епта, блядь, ты, бля, ты патриот. Куда ты бежишь? А куда ты бежишь? Я не бегу, я сижу, блядь. А ты куда бежишь? Кто тебя посадил? Кто тебя посадил? Я сам сел. Сам сел? Сам сел? Угу. За что сидишь? Ни за что. Просто а так посадили. Вот демон. А ты такой, что там, на Украине, да, так вижу? Что написано у тебя там? Не, я... Окрема, не, я, я из России. Бригада, я из России. Милиция зимового похода. Ну, рассказывай. Что тебе рассказать? Что тебе рассказать? Ну, не знаю, за свою вот эту отдельную бригаду. Какую отдельную? Какую отдельную? Ну, у тебя, получается, слева Слева стороны факт там что-то отдельная бригада какая-то. Ну да, она отдельная да, от она меня. она отдельная от меня. Отдельная от тебя? Ну да. Ну да. Из за веса, походу, тебя выгнали, да? Нет. Нет. Сидишь вот это вот на диване, блядь, блядь. Из-за того, критик. что я русский. Из-за того, что я русский. Какой ты русский, блядь, дружище, ты чего, блядь, у тебя написано на лице, ха**. Видел? Знаешь, где да. ты такое? Знаешь, где такое? Что это такое? Подожди, да. военный билет? Да. Конечно. Как ты там оказался, в плен сдался, а вот не я не оказался. И оказался. Ты русский, сдался в плен в украинцам, правильно? Я Через, Я сдался прог... жить на Через... Через программу хочу Через программу жить. жить. А, да серьезно? Ты с фронта перешел на Украину? Конечно. Конечно. Ж... Ты дьявол. Ох, а что ты, Баба... а что ты, ты натворил? Да. Е... За Путина воевать. А что, серьезно? Натуре? Ну да, нам не нужно за этого дебила воевать. А ты так, получается, ты за одних воевал против других дебилов и перешел, блядь, на сторону других дебилов, правильно? Да погоди, меня начали гнать на территорию Украины. Я мне это. Объясни. В смысле? А ты что, а ты откуда родом будешь? Из Читы. Из Читы. Чита, да? Чита, Чита? да. Чита? Чита да. А в смысле, подожди, как бы ты свою родину не любишь получается, или что? Какую родину? Какую родину? У меня Родина послала у меня родина на, Украину мысли... на Украину умирать. На... Не такая ну не такая родина. Враг наступает, надо идти надо. Куда стреляться? наступает? А у нас враг это пчелы. Пчелы кусаются, а ты пчелы меня откусают. Держи, что я. Откусал, да, дружище, да. Куда да кто так, нас дружище, куда? Куда? Короче, я тебе знаю, что хочу сказать. Я тебе так. Я вообще сам с Крыма, понял? Вот, так это ты предатель. Это, это ты предатель. Я да, предатель. Нормально. Почему? Нормально. Сипаратиз, Почему предатель? Сепаратист. Почему я предатель? Мое. Можешь мне объяснить, пожалуйста? Да, конечно, могу. Ты перешел да, на, нашу ты на нашу сторону. Предал на свою нашу родину. Предатель. Какой и нас ты, и нас ты придашь тоже. Я могу, я могу поспорить, вот только только Украина зайдет в Крым, ты сразу переобуешься вы, обратно. И... Ты а, продал так, это, свою родину вы, раз, вы, раз вы, ты продашь да, ее еще это, раз. Секунду, секунду, секунду. Это короче тип Русские? Шиты. Русские? да русский перешел, пошел короче воевать. Он пошел против воевать. его взяли в плен, он перешел на Украину и сейчас сидит под флагами Украины. Ты врешь. Это Не пищи. так было. Я подписал контракт. Да. После того, как, После получил той, подъемные, как получил подъемные, в телеграм канале, телеграм -канале, телеграм -канале, телеграм -канале списался. Того, украинец или русский? Русский. Русский. Иди на. Что он такой борзый? Да, он, блядь, у меня своя позиция, понимаешь, да? А чё он? Короче, а я, чё ну он? хоть нет. Или, или чё? Я тебе что хочу сказать, блядь. Просто держись, блядь, за свое очко. Ну рано или поздно знаешь, это все настигнет всех на самом Сы, деле. Слышь, а ты как быстро и будешь чё, обратно перебываться, когда шутят, украинцы придут? То, то, что ты сидишь по ту сторону экрана, блядь, и, блядь, это абсолютно не значит, что, блядь, это тебя тоже не коснется. Если тебя один раз коснулось, тебя это коснется второй раз. Ну да, ну, а ну да. Да ну как не тебе там да говорить. Правда? Этом говорит, да, да. Если даже брать вот эти все сводки рано или поздно, это все закончится, ну блядь, в сторону как бы России как не крути, по-любому. Ну не думаю. Ну не думаю. Ты, да, не сход бляд, ты сходи ты на думаешь? фронт, посмотри что, на что посмотри, что там. Потом придешь, там? И, расскажешь Потом придешь и расскажешь мне, что там, что, что что там? Сторону что, в сторону ну, России. Ну с из той стороны и из этой стороны ну, тут как а -а -а. не крути. Слышь, у тебя паспорт украинский что, остался? Кто остался? Паспорт украинский. Паспорт украинский. А нет, я же не успел получить его. Я За не получил да. За Я молодец. Это хорошо. Я получил это российский хорошо. паспорт. Это меня отлично. биометрический паспорт. Меня все устраивает. Абсолютно. У кого, а то, у, у кого какой-то там да, паспорт биометрический, биометрический. что-то такое? Что такое самый биометрический что паспорт? За бейми, знаю, что, что за Я не знаю, что это за такое. Украинский, украинский биометрический у паспорт. У него украинский у биометрический паспорт. Я был в Днепре в 18 году. На лагере сидел там. А, а так, а. я тебе знаешь, а. что скажу, что это евреи мутят. Один, я еврей. Цемо... Евреи. евреи мутят и говорят, это его требует. А, а, а другой Ева. еврей базарит. Это... Пол, А вы, вы блядь, ведетесь на эту хуй. Блядь, а, чё а, чё а чё Иуды меня евреи не а посылали? а меня Путин не послал, ты не ты подскажешь? Послал. не подскажешь? Давай, короче, да. Евреи, сто хуйов тебе в задницу, предатель ты, ёб... Ты, а, ты смотри, кто говорит. Сам предатель. Сам предатель. Ёб... Очкошник. Не... Да, не убегай никуда, нахуй. Что будет, то будет, нахуй. Убегай, вот ты, держись поближе к своему вот этому товарищу. До вас все дойдет, особенно до тебя, до таких Да меня дойдет. Интересы своей страны не отстают. пошла моя страна Российская Федерация. У меня не о чем с тобой разговаривать, потому что ты, именно ты, предатель. Я никого не предавал. Ну і, пані та панове, сьогодні у нас є збір на 131-го БТРО 112-ту бригаду. Збираємо на системи РЕБ, Всі посилання на донати будуть під відео. І ось тут є QR-коди. Так що, по можливості, хто може, зберемо скоренько хлопцям на РЕБ, це дуже потрібно їм. Simgiyah